Я не буду подробно рассказывать о том, что сделано. Мы еще раз повторяю, докладывали это на предыдущих активах. Я остановлюсь только на проведении эстафеты, посвященной юбилею стартовавшей Петербурга. И второе, это на создание первичных районных организаций воспитания самого Майорской ну, Вы знаете, что с 1 февраля 2016 -го года в музее Кировского завода Санкт-Петербурга по инициативе Советских ветеранов Комсомол дан старт с тысячедневной эстафеты, посвященной берегу. Эстафета проводится в два этапа. Первый этап в 85 регионах Российской Федерации с 1 февраля по 16 октября 2016 года. Второй этап эстафеты в странах ближнего зарубежья с 16 октября по 28 октября уже 18 И 29 октября эта эстафета возвращается в Санкт-Петербург. Подготовка к юбилею Комсомола в Ярославской области ведется уже более трех лет и координирует ее в соответствии с перспективными ежегодными планами Организационный комитет по подготовке к юбилею в ЛТСМ, который возглавляет председатель вот, именно вот, комитета председателя областной думы Николай Подобная структура создана и в районах. За это время ветераны Комсомола совместно с ЯОО РСМ Российский Союз проводили работу по патриотическому воспитанию молодежи, развитии юношеского спорта, соревнования школьников, юношеские старты, кожаные мяч. Возрождено проведение фестиваля Комсомольской песни красной базина». Стало традицией проведения Комсомольских субботников по благоустройству города городах области. Ярославских парк в парках, улица, ветера копсомол ежегодно осенью с распростом. что мы сделали и сегодня. Также 100 яблок посадили. К юбилею комсомол планируется в Ярославле на площади юности, городскую скульптуру, створяющую славную роль комсомольского молодежи в истории Ярославского области. Все здано Ярославской региональной вот, организации, вообще раскидания комсомола Если говорить об эстафете этап эстафеты, который мы приняли от руководства ветеранов Комсомола Тульской области, прошел в Ярославской области 27 по 29 апреля. В ходе Ярославского этапа состоялось собрание областного актива Совета молодежи области, представили комитета, провел пресс-конференцию со средствами массовой информации об участии ветеранов Комсомола по 20 Комсомола и 80-летию Ярославской области. С 27 по 29 апреля 2016 -го года ежедневно совместно со школьниками приняли участие в акте памяти вечного дня в Ярославле и Рыбинске. В сквере имени 50-летия комсомола ветераны молодежь организовали э, значит, субботник по благоустройству территории. В с вложением цветов помогли одного из первых комсомольцев, ярославцев, первого комсорга Владимира Владимировича стоял с первой стороны революционной коллегии будущей книги славной истории Комсомола Ярославского Шобуза, которая должна увидеть свет в 18 году. Направлю приветствие в ходе эстафет нашей землячки, первой женщине космонавту, старя комитета Комсомола, комбинат Казмур Валентин Владимир В, в районе Холмосе также прошло большое количество связи эстафетой мероприятий. Я выражаю веру, что выше перечислены и будущие мероприятия каждого здесь на патриотическое воспитание молодых. Я считаю, что проведение Мероприятие, связанное с эстафетой, несколько всплыхнуло в комсомольское ветеранское движение. В этом году явилось как бы маленьким прообразом столетия в ЛКСМ, столетия Даже родились стихотворные строки ветеранов комсомола. «Эй, вставай скорее с дивана, голове без обмана, нам с тобой держать ответ комсомолу сотни лет. В Питерского дождались привета, стула едет эстафета, комсомольский наш удел, впереди немало дел». С молодежью встречи надо, лейтенант для нас отрада. Рассказать, как мы бахали, мы поднимали, как страну мы защищали, Юру в космос запускали, в Борте мощно выступали, в КВН как мы играли. В общем, есть что вспомнить нам, тем девчонкам, пацанам. Ну, это я прочитал для разрядки. А вообще, чтобы выполнить все, что мы запланировали, вот, к примеру, наших московских товарищей, в начале этого года стали создавать областную организацию воспитанники комсомола моей отечества. Оказалось, что ее создание не очень простое дело. Только на регистрацию ушло более трех месяцев. Затрачено уже более 15 тысяч рублей. Мы сейчас находимся на завершающем этапе. Это создание первичных организаций. Вы, конечно, понимаете, что без широкой поддержки ветеранов-комсомолов, без их участия, эта организация будет урожденная. Только при вашем участии, при активной работе на местах мы сможем успешно встретить наш юбилей. Задают вопрос, о кого же взаимодействие оргкомитета, который создали два года назад с новой организацией. Самое непосредственное. К примеру, у нас в области председателя оргкомитета Михаил Васильевич Боровицкий становится по уставу, по уставу, этой организации, председателем совета этой организации. Так мы решили на последнем заседании оргкомитета. Это же нужно сделать и у вас, в городах и районах. Мы подготовили, мы выдали устав организации. Внимательно изучайте, изучите, опираясь на нее начните работу в ЯРОО, воспитательный персонал МЭС. Об этой организации мы вам говорили еще в апреле этого года. Для завершения ускорения мы выдали вам экземпляры заявлений для вступления. Думать, что вы сейчас заполните их и сдадите все критериалы. Свои личные заявления. А оформление районных, ну, да, не только районных, и заводских, но учебных, сделайте до 29 октября этого года. Срок месяц с лишним. Значит, данные о проведении мероприятия вы сбросите на мой электронный адрес, который есть на визитке. Прямые от председателя Совета нашей организации Михаила Васильевича Боровицкого, вы получили еще значит, в апреле месяца на октябре он говорил, что личный персональный телефон. Так что секретариат лице Геннадий Ильич, ждет э, ваших заявлений до посещения столовой на обед, который нам подготовил генеральный директор завода керамических изделий Юрий Иванович Марченко. Вот он здесь сидит, присутствует. Вот, кстати, это очень сильный руководитель, очень порядочный человек. Я его знаю как депутат областной думы, где мы вместе ним Хотелось бы остановиться еще на одном аспекте. В нашем уставе сказано, что члены платят вступительные членские взносы. То есть материально поддерживают организацию. Но мы прекрасно понимаем, что у нас у каждого разные возможности. Кто-то может 50 рублей, кто-то 100, а кто-то работающий сейчас, являясь большим руководителем, может в десятки, сотни раз больше помочь. Поэтому в заявлении есть такое слово посильно помогает нашей организации то есть посильно по силам и возможности. в вместе с заявлением примет по ведомости у вас и взносы конечно посильные и еще один вопрос мы хотим помочь вам в нахождении своих средств на мероприятия по подготовке к юбилею и предлагаем вам под перечислением на счет нашей организации а вы реквизиты получили так? получили средства от взносов пожертвов, пожертвований спонсорных средств. То есть 50% будем возвращать вам. Это чистые 50%. Мы же, я имею в виду область, будем получать только 20-30% вот это на наши организационные расходы. Так остальные 20-30% будут уходить в налог. Это я считаю хорошим материальным взаимодействием. Конечно, потом необходимо будет отсчитаться но это несложно, у нас бухгалтер Татьяна Евгеньевна Мартынова готова с вами работать и помогать. Вот она образовала, значит, вы ее должны знать. Ну а пока на нашем счете нет ни копейки, но все равно есть организация, есть куча отчетности, которую у бухгалтер. Значит, многие из вас знают, что отчетность. Есть средства, нет, отчитайся перед пенсионным, перед налоговым и т.д., перед страховыми компаниями, т.д. и т.д. Все равно отчетность уже идет. Дорогие друзья, впереди у нас большая плодотворная работа, которая должна завершиться в 2018 году праздником на областном уровне, в миллениуме, а в районах в ваших лучших очагах культуры. Давайте постараемся, сделаем все возможное, чтобы наши планы творились в жизни.